А, ну, я хочу немножко как бы, дать информацию по поводу, чем же руководствуемся мы, органы суда в своей работе и почему возникали такие проблемы. Потому что как бы, прием а, лиц, которые переселяются из района проведения антитеррористической операции, мы проводим давно. Но у нас, к сожалению, не было закона, которым мы могли руководствоваться. И вот только в конце ноября этот закон принят. Называется закон Украины про забеспечение прав и свобод внутренних полимещений России. И уже э, там прописаны действительно многие моменты, которых раньше в нашей работе нам не хватало. И так как э, облик громадян э, у нас было постановление 509 от 1 октября еще оно вышло, но там, к сожалению, такая категория, как студенты как студенты, была упущена. И действительно, очень многим студентам, которые стали переехали в эту область, перевели сюда на обучение, а, к сожалению, в справках им было отказано. Но на данный момент этот вопрос решен. Все студенты, которые обращаются, эту справку получают. Потому что сама справка она как бы как ваш паспорт здесь и она дает вам право на обращение, обращение в другие структуры и чтобы действительно вы получили все виды помощи, которые вам необходимы вот. справка, я вам могу сказать это 509-я постанова и называется она про облик осипеки перемещения с темчасово оккупованной территории Украины та районе проведения антитеррористической операции вот, вторым как бы нашим шагом именно органов социальной защиты, это назначение помощи на покрытие вытрат на проживание. Это тоже постановление Кабина от 1 октября, номер 505, называется «Про порядок на дня Щемесячная адресная адресной допомоги особам, які перемещаются с тимчасово окупованной территории Украины». Вот. И действительно она как бы призвана а, хотя бы частично компенсировать а, Наши затраты, ваши затраты на проживание. Вот. И как бы там есть определенные моменты, когда каждое дело рассматривается индивидуально, но опять-таки для того, чтобы обратиться за этой помощью в органы, собрательства по месту вашего фактического проживания. То есть это какой-то район города Харькова или области, вы обращаетесь в управление, и уже на основании той добитки, которая вам выдана, рассматривается вопрос о назначении вам этой помощи. Назначается она на 6 месяцев, а размер а, зависит от категории обратившихся. Если для нетрудоспособных лиц, то есть это дети, инвалиды, пенсионеры это 880 гривен, то для а, трудоспособных это 440. И а, платится она на 6 месяцев. Мы не знаем, как будет дальше, потому что если даже стабилизируется, может быть что-то будет. Если нет, может быть, эта помощь будет продлена. Но это еще пока все в состоянии рассмотрения. Как бы, в принципе, у нас и благотворительная организация работает, работает Красный Крест. То есть, если кто-то нуждается в каких-то, может быть, вещах, в каких-то лекарственных средствах или в других средствах, вы можете обратиться в Красный Крест, я вам скажу телефон, хотите сейчас, хотите как позже, как-то скажете. И я хочу вам еще рассказать, есть еще одна постанова, 535 ее номер, и как бы она рассчитана на то, что тем, кто более нуждается, выделить одноразовую материальную помощь. Это может быть помощь на разные цели. Может быть, кто-то нуждается нуждается в покупке Может быть, у вас есть еще какие-то проблемы, которые нельзя вот, сразу сказать на то или на то. И опять-таки вы можете иметь право обратиться в управление социальной защиты по месту фактического проживания с довидкой и написать заявление. И комиссия заявлена рассмотрит и может быть принято решение о выделении вам этой одноразовой помощи. Но она действительно выплачивается только один раз и тем, кто действительно об этом, у кого есть необходимость, но ну, а цели могут быть самыми разными. Вот, по поводу социальных выплат. А, все, кто имеет право на социальные выплаты, это державная социальная допомога или ну, там, мало за семьям, То есть кто-то приехал один, кто-то приехал с семьей. И опять-таки вы можете обратиться в органы то механизм перевода суда, выплаты из 10 социальных допомог. Он уже ну, работает, он работает в принципе давно, и опять-таки Довитка дает право на получение здесь по фактическому месту проживания. Ну, как бы пока у меня все про пенсионное обеспечение расскажет моя коллега более подробно. Если у вас есть вопросы, давайте. А можно вопросы? Вы сказали по месту проживания, то есть я проживаю где-то здесь фактически, фактически. Да. фактически, то ли я сижу в квартиру, то ли где-то в общежитии, разницы нет, да? Нет разницы. Там, размер. где я проживаю, я иду в районный в районное отделение верно, места, да. и получаю эту справку. Правильно. Теперь а, мои действия, если я вдруг переезжаю в другой район? Да, конечно, это тоже механизм, как бы это все в основном прописано, механизм такой работает. То есть в тот район, в который вы переезжаете, вы обращаетесь и говорите, что я переехал из другого района, эту довитку вы там сдаете, вам выдается новая с указанием То есть фактического там, места проживания. Я э, довидку сначала обращаюсь. Нет, вы сначала обращайтесь туда, куда вы переезжаете. Куда я переезжаю, сначала я туда обращаюсь. Да, да. Там довидку, которая была вам выдана раньше другим управлением, изымается и вам выдается новое с указанием нового фактического места проживания. То есть в я не должен выписываться, просто... Не должны. Это уже управление между собой. Нас, нас спасибо. А сроки получения этих справок... Вы... А, день обращения. Справа? Нет, я имею в виду, это ограничено по времени. Вот например, нет, вчера ходили, нет. То, мы их записали на январь месяц. Нет, во-первых, я думаю, что вас всех привет и до января. Потому что сейчас мы понимаем, что наплыв большой и необходимо помочь им быстрее, поэтому и продленные дни приема, и в выходные дни тоже прием этот ведется, просто нужно связаться с управлением. И многие люди, в принципе, уже получили, кто был записан ранее, всех уже принимают сейчас. Поэтому вы еще раз прозвоните в управление защиты. Вас могут принять и раньше, но в принципе нет такого, что после какой-то даты выведка не будет выдаваться. Стоит будет выдаваться в момент обращения по мере необходимости. А подскажите, что, что, что соцпомощь дается людям, которые проживали в Луганске и в Донецке? Или как? Ну, вот, ну, я, например, у меня прописка последняя, я живу в общежитии в Луганске. Но вообще первая прописка, я в Донецкой области. Смотрите, в принципе, у нас такие понятия, район проведения антитеррористической операции ⁇ это вся Луганская и Донецкая область, без исключений. И выпитка вам выдается, если на момент возникновения обстоятельств вот этих, а это момент 7 апреля этого года, если на момент у вас была прописка в Донецкой и Луганской области, вы в любом случае имеете право на получение этой справки до Вся Луганская, Донецкая область это нужно, наверное, ограничить зоной АТО или там где она ну, у нас как бы есть размежевание понятий, есть районы проведения антитеррористичных операции. Это вся Донецкая и Луганская область есть, к сожалению, сейчас контролем украинской власти территории. Да? То есть там есть определенные населенные пункты. Но любой приезжий из Донецкой и Луганской области, кто обращается в Харькове. То есть если даже будет, под контролем украинской. Независимо от этого. Власти. Независимо от того, какой власти подконтрольна данная территория. Вся Донецкая и Луганская область есть исключение а вот это, не а, да, там есть, там есть, только определение, как бы процедура особо для процедура особо. От этого зависит размер помощи, но не зависит от того, на какой форме обучения вы здесь находитесь. То есть, чтобы нам ее получить, то есть, это бесплатно, пожалуйста. Да. То есть, вот это выходит 440 гривен, да? Да. То есть вы обращаетесь, там есть ограничения определенного рода. То есть если у кого-то из членов вашей семьи есть жилье вне зоны анти проведения антитеррористической операции, тогда вам будет отказано. Если у вас есть две машины у вас, у вас или у вашей члена семьи, будет отказан. Ну и если у вас там депозит более 12 тысяч есть банки, да, счет, то вам будет отказано. Хорошо, а вот говорил, на где нам взять эту справку? Где же На ну, вам нужно а, понимать, а, какой район это города или Харьковской области. Управление труда Дергачевского района да. Значит, ну, у нас в каждом районе есть свое управление труда и социальной защиты, и в любом случае как бы территориальная завязка есть по месту фактического проживания. Значит, вам нужно в управление а труда и паспорт код. Да, паспорт, -код. паспорт, -код. паспорт, -код. паспорт -код. Нет, справку с места проживания у вас нет необходимости предоставлять, потому что место проживания заполняется с ваших слов. Если вам будет назначена помощь, то управление, работники управления, имеют право проверить достоверность а, наданной информации. Но справку с вас никто требовать не будет. что вы действительно... Когда вы обращаетесь за справкой, вы при себе должны иметь только паспорт и код. И нечего забывать. А вот еще один нюанс. Я после того, как постановление это вышло, через две недели я в Московский район сходил в Советский. Я говорю, так и так, я у меня Луганская прописка, я сама Луганская. Мне отказали, потому что сказали, что я студент, мне да. все же предоставили, да. поэтому в законе не прописано, какая-то помощь студентам, поэтому мне отказали. Это когда было? Это было. Но постановление вышло, я точно не помню, но в ноябре. Через 2 или 3 недели после того, как это постановление уже вышло. Ну, смотрите, есть постановление или закон? Вот что именно вышло? когда на... пришел ему отказали. А просто именно после того, как вышел закон, и там, а он вышел вот в конце ноября уже совсем вот недавно. Да, вот тот закон, о котором я говорила, про <связавшись> забеспечение а, права свобод внутренне порамещенных осуд. И там есть более как бы, конкретные позиции по нему. То есть я вам рекомендую еще раз повторно обратиться в управление труда Московского района. <связавшись> мой сын, уже четвертый год здесь в учился как студент. Мы с мужем сюда переехали, потому что мы с ним сюда переехал. Сын имеет право как студент на помощь. Но смотрите, в данном случае, к сожалению, опять-таки я повторю, что закон у нас не завершен. но в законе прописано, что перемещенная особа, это та особа, которая на момент не обставлен, проживала и была вынуждена переместиться. То есть если на момент 7 апреля и позже ваш сын фактически находился в районах проведения антитеррористической операции, то он внутренне промышленный особо. Но если он здесь по своей воле уже находился давно и продолжает здесь находиться, он не подпадает под действие закона. Но, но вот когда он закончит вуз, нет, почему он? Но почему бомж? Ну вот опять-таки люди, которые приехали сюда, они тоже бомжи. Просто так. После того, как он закончит обучение, он сможет обратиться, его возьмут на облик. И если он трудоустроится, будет выплачиваться и эта помощь. То есть после окончания.